Мої вітання усім глядачам в ефірі. Програма Власний погляд. Тема нашої розмови сьогодні це державна політика України по відношенню до Автономної Республіки Крим. Вітайте гостя нашої студії, народного депутата України Сергія Куніцина. Доброго дня, Сергій Добре. Володимирович. Перше питання, готуючись до цієї студії, я переглядав різну інформацію про вас. І от знаєте, що впало в очі, це те, як ви представлені в українській Вікіпедії. Там дослівно записано, я процитую, Сергій Володимирович Куніцен, український кримський політик. Для вас це не одне й те саме, чи сьогодні це різні речі? Чому саме український кримський? Ну, не знаю, може, тому що Крим Автономна республіка, тому з учетом особового статусу Криму… і. и написали украинский крымский ну, крым же всегда как-то выделялся в украине поэтому наверное так и написано сегодня вы себе э, вы е политиком украины але д находятся ваши думки вы Столько часу просвяые автономной республики крым Ну, они находятся и тут и и в крыму понятно у меня в крыму живет мама у меня там сестры живут у меня там отец похоронен дедушка бабушка поэтому слишком много отдано практически 20 из 24 лет в политике, 23 года до на Крыму, так или иначе. Поэтому, конечно, каждый день об этом думаю. Каждый день Крым вспоминаю и переживаю за все то, что происходит в Крыму, в Севастополе. У різні роки ви очолювали такі дуже високі посади у автономії. Ви були і прем'єр-міністром Криму, і головою Севастопольської міськдержадміністрації, і неодноразово представником президента України у Криму. Чи розглядали для себе ймовірність залишитися у Автономній Республіці Крим, як це зробили деякі українські політики? Ні, в цій ситуації я не осматривав таку можливість. Я, коли согласився бути представителем президента, я думав, що. Что... Но ну, были предпосылки для того, чтобы я вернулся туда в качестве премьер-министра. Если бы не вот эта ситуация, связанная с зелеными человечками, я думаю, были все основания для того, чтобы туда вернуться. Ну а сейчас, конечно, совсем другая ситуация, поэтому если бы не оккупация Крыма, то я думаю, были шансы все для того, чтобы туда вернуться и постараться крымчанам помочь. в он Но жизнь иначе. Ваша остання каденція на посаді представника президента uh, України на, в Автономній Республіці Крим була дуже короткою, там майже місяць. Із uh, приводу завершення цієї каденції ви сказали, що вам дуже соромно за все те, що відбувається. За що конкретно вам було соромно? Ну, соромно було за те, що uh, Крим потеряли. І я думаю, що були определенні предпосылки для того, щоб Крим не потерять. Если бы нынешнее политическое руководство страны было более поворотливым, если бы сразу после победы Майдана, допустим, даже я, туда я бы поехал пораньше, там на неделю другую, были основания для того, чтобы переформативировать правительство, возглавить правительство Крыма. Я говорю это осознанно, потому что у меня были определенные предпосылки и переговоры с депутатами Крымского парламента. Они прекрасно понимали, что лучше вернется свой кудицин, чем приедет, скажем, кто-нибудь из Свободы или там даже Батькивщины. Но пока здесь долго думали, началась уже военная операция в Крыму, и потом было упущено время. И вы знаете, что самые тяжелые 10 дней я там был, находился все время, как бы работал в подполье фактически, а потом, когда вернулся, господин Турчинову доложил, что, на мой взгляд, нужно было бы сделать Крыму, надо было бы, я предлагал в первом чтении принять законы, которые бы услышали, увидели крымчане, отдать Крыму все полномочия в экономике, в гуманитарной, в языковой сфере, в культурной. Кроме одной функции, это Крым должен был в составе Украины остаться. Но я даже предлагал подписать указ о создании свободной экономической зоны, принять в первом чтении, вернуться к закону о разграничении полномочий между органами государственной власти центральной Киева и Симферополя. То есть отдать все, кроме суверенитета. Ну, к сожалению, я не был услышан. Мне было сказано, что все, что ты предлагаешь, это хорошо, но это торг с Россией, а Россия тогда уже не торговала. Поэтому мы потеряли время, мы не сделали те шаги, которые нужно было сделать. И поэтому, когда я увидел, что меня не слышат, и о том, что те стратегические решения, которые нужно было бы принять, То я подав в відставку, тому що я уже для мене, как бы апогеєм було те, що происходило з нашими военными, як ми їх здали по суті вместе с Крымом. И ну, и Я посчитал для себе вже невозможним працювати э, на цій должності. Без рішення центральної київської влади ви особисто могли вплинути на якісь рішення? Ви напевно, що добре знайоми з паном Аксоновим, з паном Константиновим. Чи могли ви у розмовах із ними впливати на прийняття ними якихось рішень? Ну, если би это було. дней за 10 до захвата парламента и правительства зелеными человечками, то когда еще не было Аксенова, а был Могилев, то с Могилевым, там, с Константиновым можно было договориться. У меня такие консультации были. А уже тогда, когда высадились тысячи зеленых человечков и были захвачены органы власти, там уже договариваться было не с кем, потому что руководители Крыма на тот момент уже мало что решали. От знаєте, яка думка зараз е, існує в суспільстві, що, як ви кажете, да, Крим дійсно злили, продали. Ваша думка, яка головна помилка української, нової української влади о, у тому, що ми втратили автономію? Непрофесіоналізм, нерешительность, неспособність приймати динамічні рішення. Знаєте, як на війні, ви знаєте, що я афганець, е, на війні є простое правило. Чим страшніше бой, тим холоднее должна бути голова, тим оперативніше оперативне приймати рішення. и должна быть способность брать на себя ответственность. И вот ответственность на себя, кстати, к глубокому сожалению, нынешнее политическое руководство страны взять побоялось. Нужны были более действенные, решительные меры, которые предусматривали в том числе и ответственность. И ответственности, на мой взгляд, побоялись. Долго, знаете, я всегда сравнивал эту ситуацию с декабристами. Знаете, они вышли на Сенатскую площадь в 1825 году, Царь сначала испугался, император, а пока они долго выясняли, что делать с царем, он собрал войска, разбил их, там, пятерых повесил, остальных в Сибирь отправил. Вот так и тут, знаете, пока долго думали, что делать. Потому что я глубоко убежден, что Россия не рассчитывала, что она так легко заберет Крым. Я думаю, что добивались в первую очередь в том, чтобы Крым стал практически государственным государством, в государстве, и на том этапе это бы устроило и Россию. вони увиділи безпоміщності української власті, вони пішли далі? Одна з перших заяв нового президента України Петра Порошенка після оголошення перших результатів він висловився саме з приводу Криму: що повернення Криму під юрисдикцію України має стати головним завданням для влади, і для цього навіть буде створено певне міністерство, відповідальний міністр. На вашу думку, наскільки це може допомогти повернути Криму? Чи взагалі це можливо? Ну, вернуть Крым без международной дипломатии, без действий Генеральной Ассамблеи ООН, ОБСЕ, без Европы, без позиции США, без международных судов невозможно, быстро обозрить, ну, в ближайшие прямо вот краткие сроки. Но то, что та же Россия аннексировав Крым, создала Министерство по делам Крыма и Севастополя, а мы страна, у которой от, оторвали часть территории, до сих пор не создали центральный орган власти, это говорит о, извините, нашей политической импотенции. Я глубоко убежден, что должен быть не просто министр по делам Крыма и Севастополя, а должен быть вице-премьер-министр, тире министр по делам Крыма, потому что у сотен тысяч крымчан, которые не получили российское гражданство, и остались гражданами Украины и живут на полуострове, у них сотни тысяч проблем. И эти сотни тысяч проблем должен решать кто-то на высоком государственном уровне. Поэтому я думаю, что даже должности министра недостаточно, потому что этому человеку, этому органу надо будет принимать решения э, очень э, такие э, серьезные. И министр-министру команду дать не может. А я был на съезде временных, вынужденных переселенцев из Крыма неделю назад. И были сотни делегатов в Киево-Мехлеанской академии. Я послушал крик души людей, которые из Крыма уехали. У них колоссальные проблемы, начиная там от жилья, заканчивая там бытом, социальной неустроенностью, имущественными проблемами и так далее. И на сегодняшний день, если вы спросите, кто в Киеве занимается проблемами Крыма и Севастополя, вам скажут все и никто. И для меня абсолютно непонятно, почему через там 100 дней после победы Майдана и прихода новой власти – до сих пор не создан орган центральный орган исполнительной власти, который бы занимался проблемой Крыма и Севастополя. Для меня это вообще загадка и со многими неизвестная. А что дает нам решение парламенту про темчасово оккупованную территорию? Ну, оно дает нам, по крайней мере, мы каким-то образом должны очертить статус территории, которую у нас э, отобрали. А, естественно, что на этой территории, на которой сегодня не действуют законы государства украинского мы должны были принять некий закон, который бы на момент, скажем, оккупации описывал взаимоотношения материковой Украины с той частью, которую отобрали. И поэтому этот закон, он там шлифовался, потому что понятно, что принимался в ППХ и были определенные недоработки, но он, по крайней мере, как какая-то рамочная конституция, которая описывает взаимоотношения Киева и Симферополя. Яке ваше ставлення до рішення України щодо пред'явлення Російській Федерації матеріальних претензій з приводу анексії Криму? Там сума е, говориться про, про дуже астрономічну суму понад трильйон доларів. На вашу думку, а якщо уявити собі ситуацію, що Росія запропонує якусь матеріальне відшкодування за Крим, як Україна аргументуватиме свої подальші кроки тоді? Невже вона зможе прийняти це відшкодування і забути про свою територію, про своїх громадян? Ну, не... ну я так думаю, що бачу, як будуть розставлені акценти. Если вдруг так произойдет, что Россия скажет: мы вам там отдадим там 300 миллиардов долларов, то э, если это будет расценено, расценено э, киевом и воспринято как компенсация ущерба, нанесенного государству, ну то этого не надо бояться. А если э, попытаются купить Крым у Украины, ну понятно, что этого воспринимать нельзя. Ситуація, остання ситуація: кожного дня у Криму відбуваються такі події, що ще більше віддаляють Крим від України. Вже введено російський рубль, зникають українські банки. Вже сьогодні інформація, що почали реєструвати власність. На вашу думку, що має робити Україна кожного дня, щоб не втрачати свій вплив, а можливо і нарощувати його вплив у, у Криму? Ну, помімо того, що Україна на. Має... работать на уровне дипломатии с международными организациями, с ООН там, и судиться. Украина должна делать несколько вещей. Мы должны убеждать людей, которые живут на полуострове, в том, что жизненный уровень на материковой Украине выше, в той же Херсонской области, к примеру. А для этого нужно поднять и создать условия и социальные предпосылки экономические, на материке, такие, чтобы они были выше, чем в Крыму. И крымчане, приезжая в соседние области, видели, что Украина живет лучше. И они думали о том, что, может быть, не надо было бы этого делать. Ну и второе, вы же понимаете, что там понятно, что Российская Федерация пытается как можно быстрее адаптировать Крым и Севастополь. Вот. Гривна тоже предполагалось, что будет до конца года ходить. Теперь решили, что она не будет как бы ходить и там динамично все делается для того, чтобы там всю собственность уже национализировали, да, значит, но есть и слабые места у Крымского полуострова. Ни за год, ни за два, ни за пять не построишь энергосистему через там Кубань, потому что нет ни газопроводов, ни энергоснабжения, ни водоснабжения, и технологически невозможно решить эту проблему. Поэтому это козыри, которые Украина должна использовать в своей игре с Российской Федерацией. Ваша оценка ситуации на сходе. Чипанувався там такие самый сценарий, как у Крыму? Ну, я думаю, что, знаете, как аппетит приходит во время еды. Когда мы так легко отдали Крыму-Севастополь, то, конечно же, ну, мы должны все прекрасно понимать, что люди в этой ситуации, они как патроны, знаете, выстрелили, гильзы выбросили. Может, это кому-то будет обидно слышать, но о людях мало кто думал. Россия окреплая, она претендует на роль мирового лидера вместе с США, там, Китаем и другими странами. И для них Украина была важна, как видя стремление Украины в Европейский Союз, важна была как буферная зона. И поэтому, вы же видите, в девяти областях Юго-Востока, после Крыма, синхронно происходили одинаковые события. И было желание, я так понимаю, вот эти девять областей откусить. И, по сути дела, территориально, если по карте посмотреть, то это такую буферную территорию создавало, между, если бы откололи полукраины, тем более это промышленная Украина, то это промышленная Украина, это лишало бы Украину выхода вообще к Черному морю и к океану. Это все порты, особенно там Одесса. Ніколаєв і тоді вже там половина, так сказать, территории. И, території, і... тобто був такий стратегічний план Юго-Восток. Но він слава Богу, не сработал. Він поки працює не до кінця в двох областях. На завершення нашої розмови дуже коротко. Ви людина у Криму дуже авторитетна, чи готові взяти на себе. А... повноважение, на себя ответственность и очеловоть имовирное министерство. И че знаете вы, как разрабатывать политику Украины в счет Докрыму? Ну, знаете, таких предложений пока не поступало. И, честно говоря, я пока не рассматривал для себя такую возможность. Могу вам сказать одно, что есть очень много, я по крайней мере знаю, ну, с десяток таких людей, которые могли бы возглавить это министерство. И я свои рекомендации новому президенту дам э, на сей счет, потому что есть профессионалы очень высокого уровня, люди, которые работали в Крыму, которые знают Крым, э, часть из них сейчас живет в Крыму, часть из них живет в Киеве. Ну, по известным причинам не хочу называть фамилии, но я думаю, что достаточно людей в нашей стране, которые были бы способны с этой задачей справиться. Я вам даже благодарю за эту Глядачам нагадаю, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України Сергій Володимирович Куніцин. Залишайтеся із парламентським, далі буде.